$1500. Вот именно на такой пассивный доход я за месяц вышел в новой социальной сети. Помните, я месяц назад первый раз упомянул, что есть такая новая социальная сеть, где можно создавать ихний токен, там выполнять задания, получать airdrop, да? Вот она, так выглядит. Вот, месяц прошел и создан пассивный доход $1500 в каждый месяц. Вот нормально или как? Как думаете, вам не помешало бы такой доход иметь или как? Или вам не нужно?